Всем привет, с вами Настя. Извините за качество, я просто снимаю в туалете. Ну, просто у меня там сейчас сестры, я просто у них в гостях, они лезут в камеру. Я это не люблю. И сегодня такое видео будет вопрос-ответ, но на самом деле я решила назвать эту рубрику «Спроси глазика». То есть я Настя Глазкова, и я вас буду называть «Глазики». Вот тут лист записан, ой, лист записан, да. Тут 15 вопросов от замечательной девочки Насти Лайкс. Она очень классная. Привет, Настя, если Смотри, ты смотришь это видео. Первый вопрос. Какой твой любимый фрукт? Мой любимый фрукт... Э очень много у меня фруктов. Это и бананы, и яблоки, и груши, и киви. То есть много. Я все практически фрукты люблю. Триша, какой твой любимый цвет? Розовый и голубой. На самом деле розовый. Но голубой так красивенько с розом сочетается. Напишите вы в комментарии, какой ваш любимый цвет. Какой твой любимый школьный предмет? Это физкультура, я очень спортивная. Да. Что ты любишь есть? Именно из такого блюда обожаемого это супы. Я практически все люблю супы. И гороховые, и картофельные. То есть очень много, но я не люблю это рыбный. Ну, именно в томате рыбный. Так что ну, так я еще так, немного люблю простой рыбный суп. Следующее там. Какая любимая конфета? Любимая конфета это Чиорио. Какой любимый мульт? Мой любимый мультфильм это в зависимости от настроения. Я люблю фиксики и Белка и Стрелка, и Маша и Медведь. То есть всякие вот такие фильмы. Извините за посторонний шум, там сестры бесятся. Следующее. Какой? Какое любимое время года? Это зима и лето. Лето это можно поплавать, позагорать, там, с подружками погулять на велике покататься. То есть... Вот, а еще любимое время года это зима, потому что у меня зимой день рождения, но в год подарки. Потом любимое животное. Если домашнее, то это хомяк. Хомяк соня и кошка нюша. А именно просто животное, это хомяки, кошки и собаки. Следите, твоя любимая книга. Книга это какие-то романтические, но для девочек именно. Например, любовь по ошибке, трамвай для влюбленных. Классно. Почитайте в Яндексе. Твой любимый цветок? Роза. Есть ли у тебя сестры? Если родные, то нет. Троюродные, да, у меня их Аня и Алена. А двоюродный? это у меня только один брат, Никита. Так, люблю ли я учиться? Ну, когда были каникулы, я, конечно, старалась, а быстрее бы поучиться, быстрее бы в пятый класс, но вот задают практически много. Ну, так себе. Следующее, это мое любимое мороженое. Это шоколадное, молочное и белый шоколад с шоколадной стружкой. Какую музыку ты любишь? Ну, я люблю, например, как песни такие, как бы люб, как можно сказать, типа любовные, но... Ну, например, нюша. Твой любимый кумир, кумир тоже связанная, это нюша. Это были все вопросы на сегодня. 15 вопросов от замечательной девочки Насти. Лайк. Like, спасибо, что посмотрели это видео. Извините за шум, за крики, за вот этот задний некрасивый фон. То, что я немного так отходила. Ставьте лайк, like, подпишитесь на мой канал, пишите внизу комментарии с запросом. Пока-пока. Кстати, забыла вам сказать, что конкурсы я буду делать. Буду делать еще и вызов принят. Это будет вскоре. Ну, когда у меня будет 5 или несколько подписчиков. Так что ждите новых видео. Пока. С вами была Настя. Пока, мои любимые глазики. Я вас люблю.